السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. कुरान करीम में Бисмиллахир-рахманир-рахим. Всевышний Аллах в Священном Коране многократно обращает внимание верующих на финансовые пожертвования. В одном месте Священного Корана Всевышний Аллах изрекает: «И что бы вы не расходовали из добра, то расходуйте для самих себя». И вместе с этим Он привел признак верующих: они жертвуют свои средства ради угождения Всевышнему Аллаху. В другом месте Всевышний Аллах изрекает: «И расходуете вы, лишь желая лика Аллаха, угодить Аллаху». Так что, насколько же счастливыми являются те люди, которые совершают финансовые пожертвования с таким намерением. И сегодня на земле, кроме мусульманина Ахмади, нет никого, кто совершает финансовые пожертвования ради довольства Всевышнего Аллаха. В мире могут быть некоторые люди, которые по своей возможности совершают финансовые пожертвования ради довольства Всевышнего Аллаха. Но из общин только Ахмадийская мусульманская община является той общиной, которая, несмотря на все трудности, совершает финансовые пожертвования ради довольства Всевышнего Аллаха. И она не только помогает бедным и нуждающимся, но и с помощью этих пожертвований распространяет весть ислама и показывает красивый лик ислама всему миру. В основном все эти пожертвования, будь ли это помощь людям или пожертвования ради религии, все это делается ради довольства Всевышнего Аллаха. Всевышний Аллах не нуждается в финансовых пожертвованиях. Финансовое пожертвование на пути Всевышнего Аллаха означает
пожертвования для улучшения его творений и ради распространения его религии. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, в этой связи изрек, и это является хадисом Кудси: «О сын Адама, собирай свои сокровища у меня и будь спокоен. У меня нет опасности огня, опасности того, что они утонут. И нет опасности, что они будут украдены вором. Я верну эти сокровища тебе сполна и дам их тебе тогда, когда ты будешь нуждаться в этом больше всего». Так что, когда мы совершаем финансовые пожертвования и считаем, что мы жертвуем ради угождения Всевышнему Аллаху, то главное в этом не само пожертвование, а то, что мы поступаем согласно повелению Всевышнего Аллаха и ради угождения Ему. И то, что вы жертвуете, на самом деле вы не жертвуете, а это собирается на вашем счете. И когда вы будете нуждаться в этом, Всевышний Аллах вернет вам это. Также в одном из хадисов говорится, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал, что в судный день до завершения расчета люди, совершившие финансовые пожертвования, будут находиться в тени своих пожертвований. Но вместе с этим Всевышний Аллах поставил одно условие: ему не нравится грязное имущество и то имущество, которое получается неправедным путем, а нравится только чистое имущество и то имущество, которое обретается в результате труда, и потом оно жертвуется на пути Всевышнего Аллаха, и в этом случае оно принимается Всевышним Аллахом. Так что мы всегда должны помнить, что наше имущество должно быть чистым. И мы должны следовать примерам сподвижников святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, которые всегда старались и прилагали усилия только ради угождения Всевышнему Аллаху и зарабатывали только для того, чтобы участвовать в каком-то начинании святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И они раздавали садака. И об этом в одном повествовании говорится, что Хазрат Абу Мансур Ансари, да будет доволен им Аллах, рассказал: когда святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, предложил нам участвовать в финансовых пожертвованиях, то некоторые из нас, сподвижников, пошли на базар и зарабатывали там. И в результате, даже если кто-то зарабатывал меньше килограмма зерна, он жертвовал это на пути Аллаха. Одним словом, этот сподвижник святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, рассказал, что в то время они находились в таком положении, что для участия в этом движении они шли на базар и расходовали заработанное на то, чтобы участвовать в этом движении. Затем этот сподвижник рассказал, что Всевышний Аллах так наградил этих сподвижников, что сегодня у некоторых из них есть даже 100 тысяч динаров. Про Хазрата Абу Бакра Сиддика, да будет доволен им Аллах, есть одно повествование, гласящее о том, что когда он стал мусульманином, у него, кроме своего бизнеса и недвижимого имущества, было 40 тысяч динаров, золотых монет, и он намеревался пожертвовать все, что у него было ради религии, и он пожертвовал все ради религии. До хиджры, переселения, у него осталось только 500 динаров из этих 40 тысяч динаров. Если посмотреть на стоимость этих динаров сегодня, то это составляет примерно 11-12 миллионов фунтов,
И это больше, чем весь бюджет нашей общины фонда Вакф-Джадид. Вот таким является пример сподвижников святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Те из них, у которых ничего не было, трудились, зарабатывали несколько копеек и старались пожертвовать это ради Всевышнего Аллаха. И те из них, которые были состоятельными, не боялись бедности и жертвовали все на пути Всевышнего Аллаха, не боясь бедности. Теперь давайте посмотрим на сподвижников обетованного Мессии мир ему и пример первого халифа обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, который совершал большие пожертвования каждый раз, когда ему говорил Хазрат обетованный Мессия мир ему, а также доктора халифа Рашидуддин Сахиба, который был отцом мамы Хазрата третьего халифа обетованного Мессии. Когда он услышал о притязании Хазрата обетованного Мессии мир ему, он сразу сказал: человек, который притязает на такую большую вещь, не может быть лжецом. И он сразу же пронес баят, обет верности, и затем совершал значительные пожертвования. По профессии он был врачом и работал в государственных клиниках, и поэтому был состоятельным человеком. Хазрат обетованный Мессия мир ему включил его в список 12 особых сподвижников. Хазрат обетованный Мессия мир ему рассказал, что по причине его больших пожертвований на пути Всевышнего Аллаха он дал ему сертификат, что даже если он больше не будет совершать пожертвования, то от него этого больше не требуется, потому что он уже совершил очень много пожертвований. Но несмотря на это, он не перестал совершать пожертвования. И когда в Гурдашпуре шло судебное разбирательство в связи с ложным обвинением, выдвинутым против Хазрата обетованного Мессии мир ему, Хазрат обетованный Мессия мир ему объявил, что в связи с продолжающимся судебным разбирательством расходы увеличиваются, и особенно расходы на гостиницу, потому что Хазрат обетованный Мессия мир ему и многие его сподвижники приехали в Гурдашпур. По случайному совпадению, халиф Рашидуддин Сахиб в этот день получил свою зарплату, и он отправил ее обетованному Мессии мир ему. Он получил 450 рупий, что в наше время составляет несколько сотен тысяч рупий. Один из его друзей сказал: было бы лучше, чтобы вы оставили что-то на домашние нужды. Он ответил: Мессия Аллаха сказал, что религия нуждается в помощи. Для кого я должен был это оставить? Так что если в делах религии существует какая-то нужда, то все расходуется ради религии. Хазрат обетованный Мессия мир ему с большой любовью рассказывал также о некоторых своих бедных друзьях, мусульманах Ахмади, и об их пожертвованиях. Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек: я удивляюсь любви и искренности членов своей общины. Среди них есть люди, зарабатывающие очень мало, такие как Мия Джамалуддин, Хайруддин и Имамуддин Кашмири, которые живут недалеко от Кадиана. Все они являются 3 бедными братьями, которые, вероятно, ежедневно зарабатывают по 3-4 копейки. Но они с большим чувством и регулярностью участвуют в уплате ежемесячных взносов. Затем Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек: я также удивляюсь искренности их друга Мия Абдуль-Азиза Патвари, который, несмотря на свой маленький заработок, в один из дней дал мне 100 рупий и сказал: я хочу, чтобы это было потрачено на пути Аллаха. Далее Хазрат обетованный Мессия мир ему сказал: эти 100 рупий этот бедный человек собирал, вероятно, в течение нескольких лет. Но Аллах вдохнул в него такое чувство жертвенности ради своего довольства. Так что эти финансовые пожертвования продолжаются.
Я рассказал о некоторых событиях из жизни сподвижников святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и привел некоторые примеры из жизни сподвижников Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Эта цепочка событий, связанных с пожертвованием согласно повелениям Всевышнего Аллаха в общине Хазрата Обетованного Мессии мир ему, продолжается и сегодня. Всевышний Аллах, как я сказал, дал нам такое понимание жертвенности, которое Он не дал никому другому в мире. И ежегодно мы видим новые примеры этого. Согласно традиции, в первой проповеди января объявляется о начале Нового года в Акваджадид, и в связи с этим я расскажу о нескольких событиях из жизни тех людей, которые совершили финансовые пожертвования в фонд Вакф-Джадид, и о том, как Всевышний Аллах награждает их в этом мире, и это становится средством укрепления их веры. О том, с каким большим чувством они совершают финансовые пожертвования, последовав примерам сподвижников святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, которые ради участия в каких-либо движениях святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, шли на базары и, зарабатывая там, расходовали заработанное ради участия в этих движениях. Такие примеры есть и сегодня. Амир общины Буркина-Фасо написал, что в регионе Вигдо есть одна наша община в деревне Карики. Недалеко от этой деревни государство протягивает оптиковолоконный кабель, и молодые мусульмане Ахмади из этой общины договорились, что они прокопают траншею под этот кабель длиной в 1 километр. За эту работу они получили 1 миллион центральноафриканских франков, что равно 1200 английских фунтов, и они пожертвовали эту сумму в фонд Вакф-Джадид. Так что это такое чувство жертвенности, которое нельзя увидеть нигде, кроме ахмадийской мусульманской общины. Сейчас я расскажу о том, как Всевышний Аллах с помощью пожертвований вкладывает и укрепляет веру детей и молодежи. В Буркина-Фасо, в регионе Панфура, есть одна община. И один из членов этой общины рассказал: «Мне надо было куда-то уехать, и в это время заканчивался год Вакф-Джадид, и это также было время сбора урожая. Когда я уезжал, я сказал своим детям: когда соберете урожай, то 1/10 его часть отдайте в фонд Вакф-Джадид». А дети собрали урожай и все забрали домой, ничего не дав в фонд Вакф-Джадид. Когда я приехал, я сказал своим детям: сейчас же вынесите весь урожай на улицу и выделите 1/10 часть на уплату взноса. И когда они отделили часть урожая на уплату взноса, то они удивились тому, что после этого урожай остался в том же количестве, в котором он был. Я им сказал на это: этим Всевышний Аллах показывает людям, что когда люди жертвуют на пути Аллаха, их имущество не уменьшается, а увеличивается. Вот такой является вера людей, которые находятся за 1000 километров отсюда. Они приняли обетованного Мессию мир ему и последовали повелениям истинного ислама. Сейчас я расскажу о том, как благодаря взносам удаляются трудности и укрепляется вера.
В Кот-д'Ивуаре, в деревне Допинго, есть наша община. Один член этой общины по имени Якуб рассказал: «Я уже достаточно давно являюсь мусульманином Ахмади, но я не участвовал в системе пожертвований, и моя жизнь была охвачена различными проблемами. У меня болели дети, были проблемы с урожаем. Но последние 3 года, когда я начал участвовать в движении Вакф Джадид, и по милости Всевышнего Аллаха я начал участвовать в системе финансовых пожертвований общины, Всевышний Аллах изменил мою жизнь. Мои дети стали более здоровыми, и у меня никогда не бывает проблем с урожаем. Сейчас я расскажу о том, как в новообращенных мусульманах Ахмади создается дух совершения пожертвований ради Всевышнего Аллаха. В Кот-д'Ивуаре живет один из наших новообращенных мусульман Ахмади по имени Заблур Сахиб. Он был христианином и принял Ахмадият недавно. Он единственный мусульманин Ахмади в своем городе. Он регулярно слушает мои пятничные проповеди и смотрит другие программы общины. В нем есть большая искренность, и он получил большое развитие в вере и в искренности. После принесения баята он изучал литературу общины на французском языке и стал хорошим проповедником. И сейчас он проповедует Ахмадият. Он оставил свою деревню и стал жить ближе к центру общины в своей стране, чтобы лучше изучить ислам. В это время у него не было работы. Когда он оставил свои родные места, он стал безработным. Он искал работу, а его жена немного зарабатывала, и на это они жили. Когда у него спросили относительно взносов, то, несмотря на свои трудные обстоятельства, он пожертвовал 5000 франков и сказал: «Это взнос от меня и моей семьи. Это правда, что у меня трудные обстоятельства, но я не хочу лишать себя благословения пожертвований». Люди, совершающие финансовые пожертвования, получают спокойствие от Всевышнего Аллаха. В этой связи наш миссионер из Кот-д'Ивуар написал: «Город Бандуку в Кот-д'Ивуаре считается центром ислама, и в нем много мул. В этом городе принял Ахмадият один из наших друзей по имени Абдур-Рахман Сахиб. Он познакомился с общиной благодаря одной брошюре, и он рассказал, что 4 года назад я был христианином и принял ислам вместе со своей семьей, но я не обрел спокойствия. Но когда я узнал об ахмадийской мусульманской общине и пришел в центр общины и задал вопросы, и получив ответы на все вопросы, я принес обет верности. Это был месяц декабрь, и миссионер рассказал о важности фонда Вакф Джадид и призвал к совершению пожертвований. У меня в кармане было 2000 франков, и 1000 из них я пожертвовал в движение Вакф Джадид. Альхамдулиллах, с этого дня Всевышний Аллах изменил мою жизнь, благословил мою работу. На работе все меня уважают, и несмотря на небольшие доходы, я живу радостно. Он с первого же дня вступления в общину вошел в систему пожертвования общины. Затем есть пример одного новообращенного мусульманина Ахмади из деревни Штамба в Танзании по имени Джинни Пало. Он рассказывает: «Я был очень скупым в уплате взносов. Когда мне напоминали о пожертвованиях, я приводил различные отговорки. Я работал с углем, и я мало зарабатывал, и это была одна из причин моей неуплаты взносов. Но, начиная с того времени, как я понял дух пожертвований, моя жизнь изменилась. И в этом году, когда я посеял рис, я собрал урожай 56 мешков риса, в то время как обычно я собирал по 8-10 мешков риса. И все это произошло благодаря пожертвованиям на пути Аллаха. Когда я начал жертвовать, моя жизнь изменилась, и мое финансовое положение улучшается. Сейчас я строю 6-комнатный дом. И причина строительства большого дома заключается в том, что когда к нам приезжали друзья общины, они дали мне возможность оставить их у себя и заботиться о них.
То, что он расходует на строительство дома, он также расходует с намерением обрести довольство Всевышнего Аллаха. Его первым приоритетом является расходование на пути Всевышнего Аллаха. Миссионер из Мали пишет, что в один из дней человек по имени Абдур-Рахман пришел в наш центр и сказал: «Я хочу принести баят». Когда я спросил, почему вы хотите принять Ахмадият, он сказал: «Мой дедушка был святым человеком, и он нам рассказывал, что имам Махди уже пришел, и одним из его признаков является то, что последователи имама Махди будут помогать ему своим имуществом для распространения ислама». Когда я слушал ваше радио, которое объявляет о прибытии имама Махди мир ему, я слушал проповеди халифа времени, в которых он рассказывает о событиях, связанных с финансовыми пожертвованиями, и я убедился в том, что Хазрат обетованный Мессия мир ему и является тем имамом Махди, о котором нам сообщил наш дедушка, поэтому я хочу принести баят. Таким образом, он принес баят, и сейчас он регулярно совершает финансовые пожертвования и вступил в систему финансовых пожертвований общины. Люди, которые очень бедные, тоже совершают финансовые пожертвования, и Всевышний Аллах награждает их и укрепляет их веру. Амир Сахиб Гамби пишет, что одна женщина по имени Фатима Джалу Сахиба, которой 49 лет, живет в регионе Западная Нямина в деревне Канда. Когда ее призвали к совершению пожертвований, то она сказала: «У меня нет денег, но моя подруга несколько дней назад подарила мне курицу». Это подобно тому примеру, когда одна женщина в Кадияне принесла Хазрату обетованному реформатору в качестве пожертвования курицу и яйца. Затем она сказала: «Если община принимает в качестве пожертвования куриц, то я пожертвую ее». И она принесла эту курицу в качестве взноса. После этого она сказала: «Я очень беспокоюсь о своем дяде, который является единственным кормильцем в нашей семье. 4 месяца назад его арестовали и обвинили в участии в беспорядках и посадили в тюрьму на 7 лет». Хазур поясняет: «Ей дали соответствующие разъяснения, и мне она тоже написала письмо об этом. И после этого она написала мне письмо и совершила пожертвование. Она написала, что благодаря благословению пожертвования через 2 месяца она получила известие о том, что ее дядя помилован и освобожден. И каждый, кто слышал о его освобождении, сказал, что это является чудом, потому что для осужденных по такому обвинению не бывает освобождения». Когда дядя этой женщины, Амин Джалу Сахиб, узнал о том, что его племянница совершила пожертвование и написала мне письмо с просьбой помолиться за него, и после этого он получил освобождение, то это так его впечатлило, что он сразу принял Ахмадият. Сейчас, по милости Всевышнего Аллаха, Фатима Сахиба регулярно совершает пожертвования и проповедует Ахмадият и рассказывает людям о благословении пожертвований и о том, как был освобожден ее дядя, о котором они очень беспокоились. Затем, не только в африканских странах, но и в развитых странах, мусульмане Ахмади показывают примеры веры и искренности, по милости Всевышнего Аллаха. Миссионер из Австралии Саид Будут Ахмад пишет:
один молодой мусульманин Ахмади из Мельбурна, который учится в университете, заплатил свои взносы согласно своему обещанию. Но после того, как в пятничной проповеди призывали к совершению пожертвований, этот молодой мусульманин Ахмади еще раз пообещал пожертвовать $500, и на следующий день он выполнил свое обещание. Этот молодой мусульманин Ахмади учится и работает по несколько часов в день, и за каждые 15 дней он получает $530. На этой неделе он получил $1232, и это было для него полной неожиданностью, и он сказал, что он получил их благодаря финансовым пожертвованиям. Затем Амир Сахиб Фиджи пишет об одном молодом человеке из ахмадийской общины Насрванга о том, что он является искренним человеком и служит общине в качестве финансового секретаря. Когда он начал совершать пожертвования на пути Аллаха, то Всевышний Аллах благословил его бизнес. Его жена, которая раньше была христианкой, сказала, что все это является результатом его пожертвований на пути Аллаха. В то время как раньше в нашем доме никогда не заканчивались долги. Затем есть старая община в регионе Бенин, в Бенине. Проповедник этой общины пишет, большинство местных жителей являются земледельцами и выращивают хлопок. В этом году, когда они собирали урожай в одном месте, чтобы отправить его на завод, там вспыхнул огонь, и хлопок на миллионы рупий сгорел. И остался хлопок только одного человека, который является искренним мусульманином Ахмади. Местные люди сказали ему, это чудо, что Всевышний Аллах спас ваш хлопок. Он сказал, я убежден в том, что Всевышний Аллах спас мое имущество потому, что я являюсь мусульманином Ахмади и ежемесячно жертвую на пути Всевышнего Аллаха. Миссионер из Конго, Браззавиль, пишет, что одна женщина по имени мадам Аиша, учительница в одной из государственных школ, однажды она пришла в центр общины и рассказала о своих больших финансовых трудностях. Одной из причин этого было то, что ее муж не обеспечивал их должным образом. И кроме этого, половина ее зарплаты уходила на уплату прошлых долгов. Выслушав это, миссионер посоветовал ей, чтобы она, во-первых, написала письмо мне, а во-вторых, по возможности, регулярно совершать пожертвования. И она начала совершать пожертвования от себя и от своей семьи. Миссионер пишет, что прошло некоторое время, и ее муж начал самостоятельно оплачивать аренду дома и начал платить за учебу ребенка. А с другой стороны, ее старшая сестра, которая после смерти отца унаследовала все его имущество, впервые отправила ей 100 тысяч франков. Эта женщина сразу позвонила в центр общины и сказала, впервые все мои трудности удалились по причине уплаты мной взносов, и она пришла в центр общины и пожертвовала еще 10 тысяч франков. Президент женской организации Канады пишет, что одна студентка Ахмади, учащаяся университета, рассказала, что местная секретарь фонда Вакф Джадид сказала мне однажды, что я должна обязательно участвовать в пожертвованиях в фонд Вакф Джадид, и Всевышний Аллах удалит все мои трудности. Я сказала, что у меня сейчас только $50, и для меня, студентки, это большая сумма, и я пожертвовала всю эту сумму в фонд Вакф Джадид. И как только я пожертвовал эту сумму на пути Аллаха, я начала получать стипендию от университета в размере $800. То есть Всевышний Аллах наградил меня гораздо больше, чем я пожертвовала. Один наш мусульманин Ахмади из Египта в июне месяце написал, в прошлую пятницу у меня было 100 египетских фунтов, из которых 50 я пожертвовал общине, и 50 оставил на поездки и другие нужды.
Я живу далеко от своего района и семьи, и там у меня нет никого, кроме Аллаха. Но на следующий день я неожиданно получил сообщение о том, что моя месячная зарплата, которую я обычно получал с задержкой, в этот раз пришла гораздо быстрее, и я должен был получить ее сегодня. Когда я пришел туда через 2 дня, чтобы получить зарплату, я был удивлен тем, что государство повысило мою зарплату на 60%, и сейчас я принял решение о том, что в следующую пятницу я пожертвую половину этой суммы на пути Аллаха. И я прошу молиться о том, чтобы Всевышний Аллах дал мне наслаждение от пожертвований на его пути. Затем наш инспектор фонда Вакф Джадид в провинции Гуджарат, Индия, Салим Хая Сахиб пишет, что он ездил в одну общину поселения Самрияла, и там он связался с одним человеком по телефону. И они ему сообщили, что через час они придут к нему. Когда мы приехали и разговаривали с ним, туда пришли 2 человека, и о чем-то переговорив с ним, они забрали холодильник и ушли. Я спросил у него, что случилось, он сказал, дело в том, что вы сказали, что вы приедете через час, и в это время у меня не было денег. У меня в доме был холодильник, и я его продал. Я сказал, зачем вы так поторопились? Вы можете вернуть холодильник? Он сказал, это невозможно, чтобы к нам пришел представитель центра, а мы отпустили его с пустыми руками. Холодильник не является какой-то значительной вещью, и мы сможем купить его еще раз. Да вложит Всевышний Аллах благословение в его имущество. Он живет в съемной квартире, работает строителем, но несмотря на свои малые возможности, он продолжал жертвовать на пути Аллаха. А затем пишет инспектор фонда Вакф Джадид из Индии, общины Сандан, Утар-Пардеш, господин Мунавар Сахиб о том, что во время своей поездки в связи с пожертвованиями в фонд Вакф Джадид он встретился с одним человеком, мусульманином Ахмади, и он рассказал ему о своих проблемах и сказал, «Приходите ко мне завтра утром, и тогда посмотрим». На следующее утро, когда я к нему пришел, он сказал, что ему не удалось собрать сумму, необходимую для пожертвований. Хазур поясняет, «Посмотрите, какой дух жертвенности создался в детях общины». Его младшая дочь, которая слышала этот разговор, подошла к нему и сказала, «Вы обещали купить мне зимние ботинки, поэтому ту сумму, которую вы оставили на ботинки, пожертвуйте в Вакф Джадид», и сказала, что ботинки мы можем купить потом, а взнос заплатите сейчас. Одним словом, я дал указание о том, что община должна заботиться о таких семьях. Но некоторые люди сами принуждают и настаивают на том, чтобы у них брали взносы. Но община должна заботиться о таких людях. Затем наш инспектор Вакф Джадид в Индии, Фарид Сахиб, пишет, что в ноябре месяце я находился в поездке в связи со взносами в Вакф Джадид в провинции Утар-Прадеш. Я узнал, что в городе Мират живет одна ахмадийская семья, с которой у общины долгие годы нет связи. Когда мы пришли к ним домой и призвали их к совершению пожертвований на пути Аллаха, то они сказали, мы хотим жертвовать не только в Вакф Джадид, но и во все другие движения. И они попросили записать в свои ежегодные пожертвования обязательные взносы и также дали обещание пожертвований в фонды Тахрик Джадид и Вакф Джадид и по другим взносам во вспомогательной организации, и сразу же пожертвовали 15 тысяч рупий в фонд Вакф Джадид, и таким образом Всевышний Аллах по благословению Вакф Джадида еще раз установил связь одной семьи с общиной. Раньше я уже говорил о том, что с нашей стороны должностные лица общины проявляют пассивность, и они не связываются с членами общины, и иногда долгое время не контактируют с ними. Поэтому надо проявлять активность, чтобы мы смогли донести весть общины до людей. Эти некоторые события, о которых я рассказал, с одной стороны учат нас тому, как совершать пожертвования ради религии Всевышнего Аллаха,
А с другой стороны, эти события являются доказательствами правдивости Хазрата обетованного Мессии мир ему и истинности Ахмадийской мусульманской общины, и того, что эта община создана Всевышним Аллахом. Дай Аллах, чтобы вера и убежденность членов общины всегда развивались, и они совершали все больше и больше пожертвований ради довольства Всевышнего Аллаха. Сейчас я расскажу о том, какие были пожертвования фонда Вакфа Джадида в прошлом году и какие места заняли общины. По милости Всевышнего Аллаха, 60-й год Вакф Джадид закончился 31 декабря. И 1 января начался новый год Вакф Джадид, 61 год. В течение года общая сумма пожертвований всех общин мира составила 8 миллионов 862 тысячи фунтов. Это больше по сравнению с прошлым годом на 842 тысячи фунтов. Кроме Пакистана, который, как всегда, остается на первом месте, первые 10 мест заняли общины следующих стран: Великобритании, Германии. По сумме пожертвований в фонд Тахрик Джадид Германия была на первом месте, а Великобритания на втором. Затем следуют общины США, Канады, Индия, Австралии, одна община из ближневосточной страны, Индонезии, еще одна община из ближневосточной страны, Гана. В этом году община Ганы значительно развилась. По сбору пожертвований в собственной валюте, по сравнению с прошлым годом, страны, у которых произошло значительное развитие в этом плане, первое место заняла община Канады. Кроме этого, в странах Африки, среди стран Африки Нигерия собрала чанда Вакф Джадид на 83% больше, чем в прошлом году. Мали на 55%, Сьерра-Леоне на 45%, Камерун на 45%, Гана на 24%. Что касается количества жертвователей среди членов общины, и это является главным, их количество должно увеличиваться. По милости Всевышнего Аллаха в этом году общее количество жертвователей среди членов общины, фонд Вакф Джадид, составило 1 миллион 600 тысяч человек. И количество новых жертвующих членов общины составило 268 тысяч человек. По увеличению количества жертвующих членов общины, община Нигерии заняла первое место. Первое – Нигерия, второе – Сьерра-Леоне, третье – Нигер, четвертое – Бенин, пятое – Мали, шестое – Камерун, седьмое – Кот-д'Ивуар, восьмое – Сенегал, девятое – Буркина-Фасо, десятое – Гамбия, одиннадцатое – Гвинея-Бисау, двенадцатое – Кения, тринадцатое – Танзания, 14 Зимбабве. Существует еще один филиал этого фонда для молодых людей и для детей. В этом общины Пакистана и Канады поработали лучше. В этом году община Австралии тоже работала лучше. Первые 3 места среди общин Пакистана по сумме пожертвований филиал фонда для молодых людей заняли следующие общины. Первое – Лахора, второе – Рабы, третье – Карачи. Среди областных общин первое – Исламабад, второе – Равалпинди, третье – Саргада, четвертое – Гуджрат, пятое – Умаркот, шестое – Хайдарабад, седьмое – Мирпур-Хас, восьмое – Дера-Газин-Хан, девятое – Котли, десятое – Азад-Кашмир, 11 Кветта. Первые 10 общин Пакистана по сбору средств: Исламабад, Тауншип Лахор, Гульшан и Игбал Карачи, Саманабад Лахор, Равалпинди, Азизабад Карачи, Дехли Гейт Лахор, Мугалпура Лахор, Саргада, Дера Гази-Хан. Первые 3 общины по филиалу детей: первое Лахор, второе Карачи, третье Рабба. Первые 10 областей Пакистана: первое Саргада, второе Равалпинди, третье Гуджрат, четвертое Файсалабад, пятое Хайдарабад, шестое Наравал, седьмое Дера Гази-Хан, восьмое Котли Азад Кашмир, девятое Шихупура,
10 Бадин. В пожертвованиях по общей сумме пожертвований ведущие позиции заняли следующие общины Великобритании: Бустер Парк, Масджид Фазаль, Бирмингем Саут, Джиллингем, Бирмингем Уэст, Новый Молден, Глазго, Исламабад, Путни, Хейс. По регионам Великобритании ведущие позиции по сбору финансовых пожертвований заняли следующие общины: Лондон Б, Лондон А, Мидлендс, Северо-Восток, Мидлсекс, Южный Лондон, Исламабад, Восточный Лондон, Северо-Запад, Хартфордшир, Шотландия. Список 10 общин США по сбору пожертвований: Силиконовая долина, Сиэтл, Детройт, Сильвер Спринг, Центральная Вирджиния, Бостон, Восточный Лос-Анджелес, Даллас, Северный Хьюстон, Лорел. Список 5 крупных общин Германии, собравших наибольшие пожертвования, является следующим: Гамбург, Франкфурт, Висбаден, Грасграу, Мёрфельден-Вальдорф. Список 10 общин Германии по сбору пожертвований: Родермарк, Нойс, Махдиабад, Нида, Фридберг, Коблинц, Ханау, Флоршем, Кёльн, Вайнгратен, Пинеберг, Эрланген. Список 5 крупных общин Канады по сбору пожертвований: Ваук, Калгари, деревня Мир, Брамптон, Ванкувер, Миссиссага. Список 10 общин Канады по сбору пожертвований: Даррем, Гамильтон-Восток, Саскатун-Юг, Уиндзор, Брэдфорд, Саскачеван-Севера, Монреаль, Министер Ллойд, Восточный Эдмонтон, Бэдфорд. По данным офиса Атфал, следующие общины имеют первые 5 позиций в Канаде: Даррем, Брэдфорд, Саскатун-Юг, Саскачеван-Севера, Министер Ллойд. Список по регионам в Канаде: деревня Мир, Калгари, Ваук, Ванкувер, Уэстон. По Индии. Первые 10 провинций в Индии: Кералы, Джамму-Кашмир, Телянгана, Карнатака, Тамилнад, Одиша, раньше Ориса, Западная Бенгалия, Пенджаб, Аттар-Прадеш, Махараштра. Список 10 общин Индии по сбору средств: Каликут, Хайдарабад, Пасапириям, Кадьян, Колкатта, Бангалор, Канур-Таун, Пангади, Кароли, Корона-Габли. Общин Австралии по сбору средств: Касл-Хилл, Брисбен-Логан, Парк Марстен, Мельбурн-Лонгварн, Берук, Пезет, Пламптон, Блейктаун, Аделаида Южная, Канберра. Общины Австралии, филиал этого фонда для детей: Брисбен, Логан, Пезет, Южный Брисбен, Мельбурн, Берук, Аделаида Южная, Мельбурн-Лонгварн, Пламптон, Касл-Хилл, Парк Марстен, Маунт-Друид. Да благословит Аллах имущество жертвующих и увеличит их веру и искренность. И дай Аллах, чтобы каждый из них своими словами и действиями обретал довольство Всевышнего Аллаха. После джума намаза я проведу джаназа намаз уважаемого Али Гохара Мунавара, сына Ваджих Мунавара. Они из города Олдершот, Великобритания. 23 декабря 2017 года они ехали всей семьей в Германию, и недалеко от города Кёльн они попали в аварию. У них лопнуло колесо.
За рулем сидела его мама. Ему было 5 лет, и он умер. Инна лиляхи ва инна иляйхи роджун. Он был Вакфи Нао. Его дедушка Чодри Мунавар Хафиз Сахиб родом из Наравала. И этого ребенка назвали в честь прадедушки Хазрата Али Гухара Сахиба, который был первым мусульманином Ахмади в их семье и был сподвижником Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Его дедушка по маминой линии, уважаемый Мухаммад Азиз Сахиб из Хайдарабада, Дакан. Мама покойного Нусрат Джахан Сахиба работает в офисе, работающем с письмами Хазуру на английском языке. Как я уже сказал, во время аварии она находилась за рулем. Мама Нусрат Джахан Сахибы сидела рядом с ней, и она получила многочисленные ранения. Сейчас она лежит в больнице и лечится. Дай Аллах ей скорейшее выздоровление и долгую жизнь. И дай Аллах, чтобы родители этого ребенка проявили терпение и мужество в связи с этой тяжелой утратой. По милости Всевышнего Аллаха, мама ребенка проявила большое терпение и мужественно переносит эту утрату. Дети являются безгрешными, и Всевышний Аллах сразу отправляет в рай. Дай Аллах терпение этим родителям, и дай Аллах им взамен лучшее. Как я уже сказал, после джума намаза я проведу джаназа намаз, и для этого я выйду во двор мечети, а остальные останутся внутри мечети и совершат намаз здесь. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله